Всем здравствуйте! Меня зовут Александр, и я рад приветствовать вас на своем канале Александр Гид. И сегодня мы поговорим о такой неприятной вещи с появлением холодов, с которой, скорее всего, столкнулись многие шкодоводы, не только я. Нет, это не прогрев двигателя, не прогрев коробки и всего такого. Нет, это немножко другая тема. Это в отдельном видео. Сейчас все объясню, покажу, расскажу. Вашему вниманию рад представить скрип и скрежет дворников. Сейчас он довольно-таки тихий, но вот видно вот в этой части, как он проскакивает. Сейчас автомобиль более-менее прогрет, лобовое, соответственно, у меня с обогревом, и дворник более-менее согрелся, поэтому, соответственно, он стал более эластичным и менее прыгучим, так сказать. Но все же в первые минуты после заводки, после того, как вы очистили лед со снега, вы начинаете очищать стекло, ну, при помощи омывателя и всего остального, дворник начинает скакать. Неприятный звук, вот этот прям бесячий звук и скрежет. Давайте попробуем разобраться, в чем причина и как с ней бороться. Первостепенная причина может являться следующей. У родных дворников, скорее всего, стоит немножко под перекосом сама штанга крепления дворника. Это первый момент. Второй момент. Сам материал, из которого изготовлены оригинальные дворники. То есть это не мягкий эластичный силикон, а какая-то плотная дубовая резина. И, скорее всего, она не привезенная откуда-то там с Европы, откуда-то произведенная либо в Китае, либо где-то здесь. Но в историю я не вдавался, так что утверждать не буду. Давайте разбираться. Но перед тем, как разбираться, я вам советую сделать довольно-таки простую манипуляцию. Все, что касается дворников, лучше вначале их перевести в сервисный режим. Как это сделать? Глушим машину, нажимаем вниз. Один раз дворники пришли. Это один из способов, как можно перевести дворники в сервисный режим. Второй способ следующий. Заходим в меню «Автомобиль», «Настройки», «Зеркала и стеклоочистители». Нажимаем «Стеклоочиститель в сервисном положении». Вуаля! Так, для того, чтобы снять дворник, нажимаем вот на эту кнопочку, немножко вытягиваем, выгибаем и с легкостью вытаскивается. Что мы видим? А мы видим следующее. То есть дворник у нас вот в таком положении. Он должен скрепсти в эту сторону, да? То есть он установлен согласно каркасам. Все правильно. Но есть другой момент. Видите? Он скошенный. Скошенный не в ту сторону, а должен быть наоборот. Что мы сделали? Отщелкнули заглушку путем нажатия на два стопорных места. Отжали, вытащили без фанатизма. Вытащили резиночку, развернули и засунули обратно. И защелкнули.
все. И ставим ее на место. Ну так вот, что же мы видим? Дворник стал работать тише. Что мы сделали? Вытащили дворничек, то есть первоначально, да, для того, чтобы разобраться в данной ситуации, нужно сделать что? Перевести дворники стеклоочистителя в сервисный режим. Сняли дворник, развернули, получается, резиночку и в обратном порядке все это собрали. Нет ничего сложного, все просто. Пользуйтесь. Кому материал понравился, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока-пока.